Добрый день, с вами опять автосервис Юса. Сегодня попал в ремонт на вот такой автомобиль Renault S-Pace. Двигатель 2.2, рабочий объем дизельный. Жалобы клиента ехала, потом начала троить и окончательно заглохла, перестала заводиться. Проверили метки ГРМ, там все в порядке. Предположительно, уже просто по опыту, диагноз такой, что проблема с распредвалами. Сейчас пытаемся достать форсунки и будем снимать клапанную крышку, смотреть, что на самом деле там с распредвалами. Есть такая болезнь на этих моторах, вытягивать штанги. И потом газораспределение перестает функционировать должным образом. Откроем крышку, покажем. Вот одна форсунка сейчас не поддается. Так, вот сняли клапанную крышку. Сейчас будем проводить осмотр и диагностику этих коромысел, распредвалов. Предположительно, что вытянулись шпильки. Крути. Вот при прокрутке рукой даже слышен такой стук металлический. Ну, предположительно, что в моторе или поршень оторвался, либо какие-то проблемы. Такого не должно быть. Будем сейчас смотреть дальше. Сейчас мы эндоскопом будем смотреть, что там у нас в камере сгорания. Давай, крути. Вот поршень ходит туда-сюда. Что у него ход так иначе маленький? Покажу. Так, продолжили мы разборку этого двигателя. И вот что мы обнаружили, да? Вот. А где видно? Там, да? Да, вот видно, лопнул коленвал. Он не запачкал. Так, а ну показывай, вот там, да? Все. Приблизим сейчас. О, свет. Сейчас, секундочку. Что за самый такой Дайте момент? свет нам, пожалуйста. Пытается. Вот так, все, держи. Вот она трещинка. Покажи это пальчиком или чем-то, что трещина. Все, она. Ага, вот коленвал пополам лопнул. Причину еще будем выяснять, но факт есть факт. Машина уже дальше не поедет. Ага, все, видно. Да, было похоже на это. Ну, всем спасибо за внимание. Вот такие бывают иногда. Коленвал пополам. Всем пока.